humanity. Ребята, это началось. Зацените это. Сегодня мы будем говорить о деле Ripple против SEC и его исходе, возможном исходе здесь к концу месяца. Мы поговорим об этом, ребята. Но прежде чем мы это сделаем, во-первых, исходя из реальной диаграммы. Федеральный судья отклонил попытки комиссии по ценным бумагам и биржам Соединенных Штатов утверждать, что криптовалюты должны регулироваться ими. Подожди минутку. Поворот сюжета происходит прямо здесь, ребята, не так ли? Итак, теперь они заявляют, что федеральный судья отклонил попытку SEC заявить, что криптовалюты должны регулироваться ими. Интересно, игра окончена для кого, ребята? Возможно, SEC, не так ли? Все ненавидят парней из Гэри. Но по моему скромному мнению, я даже не думаю, что Гэри догадывается обо всем этом или ему есть до этого дело. Знаешь почему? Ведь он зарабатывает свои деньги, ребята, не так ли? Его ни капельки не волнуют криптосистемы. Он, наверное, вложил деньги в X. Я даже не шучу. Я честно думаю, что он вложил деньги в XRP, не так ли? Такая возможность есть. Мы знаем многих из этих людей на самом деле. Есть много людей, которые любят XRP, но ненавидят его в глазах общественности, не так ли? В глазах общественности они просто ненавидят XRP. Я не знаю. Я что-то не понимаю, ребята. Им ведь наверняка платят за то, чтобы они в это верили, верно? Или, скажем так, вместо этого нужно правильно надеть маску, чтобы разыграть спектакль. А теперь поехали, ребята. Все началось с Элеоноры Турет в экстренных случаях для тех, кто не принадлежит к сообществу XRP, не так ли? Если судья Торрес вернется с решением об упрощенном судебном разбирательстве по делу Ripple на этой неделе, может произойти одно из трех событий. Поехали, ребята, это безумие. Самое время. Ребята, что же теперь будет? Я сейчас выскажу вам свое мнение. Прежде чем мы это сделаем, давай продолжим. Она могла бы встать на сторону Ripple. Она могла бы встать на сторону комиссии по ценным бумагам и биржам, или она могла бы решить, что дело будет передано в суд. Какие бы это были люди? 123 321. Что бы это могло быть? Я не знаю, но может быть мы узнаем об этом очень скоро, не так ли? Знаешь, что еще безумнее? Помнишь, когда мы говорили о том, что многие люди ненавидят или ненавидят XRP в глазах общественности, не так ли? Мы не шутим, кстати, мы не шутили по этому поводу. Посмотри на это. Наше Солнце, а затем нейтронные звезды, черные дыры, а затем волновые мешки, верно? Это самые тяжелые объекты во Вселенной. Объявление на государственной службе. Пришлите мне скриншот, показывающий, что вы продали свой XRP, и я буду предоставлять вам годовую премию Swan бесплатно. Спасите своих друзей и семью от этой аферы с Ripple. Сделайте ретвит этому сообщению. Вау, что вы делаете, ребята? Во что вы, ребята, верите правильно? Вы, ребята, действительно доверяете этим вещам? Биткоин-максималист? Вау, этот человек сказал правду. Я перевел свой биткоин в биткоин на прошлой неделе. Теперь у меня есть монеты Zero US. Это безумие, ребята. Подходящее время. Помни, что мы говорим о том, что на самом деле это безумие. Со временем проблема будет становиться все больше и больше и больше. Чем ближе мы подходим к чему, ребята? Луна, не так ли? Тем ближе мы подходим к положительному результату для Ripple и XRP. Это так интересно, не правда ли? Вы, ребята, взволнованы или как? Или мы можем пойти на это, или мы можем внести ясность в вопрос о вторичных продажах, а остальная часть BS может быть передана в суд, не так ли? Давайте позволим XRP просто внести ясность, ребята. Это все, что нам нужно. Пожалуйста, просто позвольте XRP внести ясность, не так ли? И отправляйте шоу в путь. Помни, сейчас самое подходящее время для XRP, чтобы по-настоящему добиться ясности. Так оно и есть, потому что, по моему убеждению, это, возможно, будет связано с крахом, о котором мы поговорим чуть позже. Прежде чем мы поговорим с адвокатом Джереми. Поехали, ребята. Это дело только что поступило в суд. Ответчики Ripple подали письменное уведомление о дополнительных полномочиях и дальнейшей поддержке своей защиты по справедливому уведомлению. Это решение судьи Уайлса по делу о банкротстве Voyager, в котором судья Уайлс отклонил возражение SEC и одобрил план банкротства. Прямо сейчас, если ты вернешься сюда, ребята, от адвоката Джереми, Ripple наконец-то подал апелляцию на решение судьи по банкротству Voyager. Ребята, давайте прочитаем это, а затем адвокату Джереми есть что сказать прямо здесь. Но во-вторых, точно так же, как ответчики подчеркнули в связи с их защитой от справедливого уведомления, судья Уоллс обнаружил, что участники рынка криптовалют работают в условиях регулирования, которое в лучшем случае можно охарактеризовать как крайне неопределенное, в котором сами регулирующие органы, похоже, не могут прийти к согласию относительно того, являются ли криптовалюты товарами. Вау, это может мальчик. Это может быть предметом регулирования со стороны КФТК или нет. Посмотри на этих парней, не так ли? Они только что обратились к федеральному суде после попытки SEC заявить, что все эти криптовалюты должны регулироваться ими, не так ли? По сути, вопрос в том, кто должен это регулировать, не так ли?
Возможно, это будет зависеть от самих людей. Или от того, являются ли они ценными бумагами, на которые распространяется действие законов о ценных бумагах, или ни от того, ни от другого. Или даже от того, какие критерии следует применять при принятии решения. В условиях неопределенности, которая сохраняется несмотря на то, что криптовалютные биржи существуют уже несколько лет, не так ли? Но все же почему? Почему же эти законы до сих пор не приняты, ребята, не так ли? Ведь это новая технология номер один. К тому же вы используете законы 1900-х годов и применяете их к разработчикам блокчейн-технологий. И что же? Именно поэтому нам нужен новый тест с Ripple, не так ли? Может быть, Ripple обратится в Верховный суд, а потом уже будет проходить тест Ripple, не так ли? Но я действительно верю, что это еще одна причина, ребята. Это потому, что эти люди ждали, когда произойдет крах, чтобы теперь они могли регулировать все это в тот момент времени. Потому что новая финансовая система готова к тому, чтобы начать действовать в этот момент, ребята. Судья использует ненормально резкие формулировки, утверждая, что сами регулирующие органы Соединенных Штатов даже не могут договориться о том, какие критерии следует использовать при принятии решения о том, является ли криптография безопасностью, не так ли? Мы уже близки к этому. Конечно же, это так и есть. Вот и мы, ребята. Может быть, мы уже близки к этому, не так ли? Может быть, дело не дойдет до Верховного суда, не так ли? Может быть, это не закончится во время коллапса. Может быть, это закончится здесь очень скоро. Если это произойдет, ребята, это будет так прекрасно. Это будет потрясающе. Почему? Ведь теперь банки, возможно, начнут выходить в эфир. Я не ошибаюсь, Банк Америки утверждает, что ребята в основном ждут завершения дела, не так ли? Повторяю, именно поэтому я и верил, что может быть все закончится во время коллапса, а может быть и нет, ребята. Но если разобраться, адвокат Джереми в основном отвечал на все эти твиты, не так ли? Джереми, как вы думаете, судья Торрес продлит свое решение о вынесении решения в упрощенном порядке теперь, когда подана эта новая заявка? Или это не повлияет на время вынесения ее решения? Ребята, это ведь не изменит хронологию событий, верно? Так что это хорошо. А теперь, если вы отправитесь сюда, то, по сути, ожидаете ли вы 31 марта, не так ли? Я предполагаю, что решение будет принято на прошлой неделе, так что я уже ошибаюсь. Насилие произошло 31 марта, а Дитон говорит, что в любое время между сегодняшним днем и серединой апреля, верно? Так что мы очень близки к тому, чтобы сказать кружевные люди, не так ли? Еще раз повторяю, как вы думаете, что произойдет, ребята? Теперь, если мы перейдем к отметке 60 от уровня воды выше, XRP готовится к отправке. Вот именно. Так что это довольно интересно, не правда ли? Дело здесь, возможно, завершится очень скоро. Прямо сейчас или очень скоро. В то же время график XRP выглядит примерно так, ребята, не так ли? Это означает, что прорыв неизбежен. Где же он? Вверх-вниз или он все еще будет колебаться? Скорее всего, вверх, ребята, потому что все остальное накачивается, не так ли? Особенно Федеральная резервная система. Заседание ФЛНК тоже состоится послезавтра, прямо 22 числа. Пока мы разговариваем, происходит так много событий. Что происходит, ребята? Этот паттерн формируется уже более 800 дней, ребята. Вау! Для инвесторов XRP здесь будет дико, начиная с минимумов по иску SEC от 1229 2020 года до этого понедельника. Сегодня равняется 811 дням, что составляет 2,22 года, не так ли? Итак, еще раз повторяю, мы собираемся подниматься наверх или как, ребята? Сейчас я выскажу свое мнение, не так ли? Прежде чем я это сделаю, XRP не будет медленно расти, и хорошо, что XRP не будет медленно расти в цене. XRP внезапно подорожает, ребята, не так ли? Почему? Ведь загадочники всегда говорили нам, что у XRP будет что, ребята? Внезапный скачок цен или очередное предупреждение могут стать толчком к переключению, не так ли? Или ночь, или большой взрыв, верно? Или большой взрыв сразу, верно? Так будет ли у XRP медленный или внезапный рост стоимости? Ответьте на один вопрос – внезапный. Не говоря уже о том, существует ли неминуемая угроза для Северной Америки, да, а именно банки и крах, не так ли? Нас ожидает системный коллапс. И очевидно, что если существует угроза АЭА, то по сути сердца всего мира взаимосвязаны, не так ли? В таком случае угроза будет исходить и от всего остального, например, от Северной Америки. Именно об этом я и думал, ребята. Я имею в виду, что XRP должен внезапно вырасти, не так ли? И по сути, мы, возможно, только что получили подтверждение того, что у нас есть информация о моей временной шкале. Какова ваша стратегия 36-летней давности с 90-летной точностью? Не так ли? В какие периоды нужно зарабатывать деньги? Посмотрите на этих ребят.
Итак, хроника А. Годы, в течение которых случались панические ситуации и будут повторяться снова. Хроника Б. Годы хороших времен, высоких цен и времени для продажи акций и всевозможных ценностей. А затем С. Это годы трудных времен, низких цен и хорошего времени для покупки акций. Не так ли? Именно так, ребята. Это так просто. Если мы перейдем к этому прямо здесь, то когда это произойдет? Прямо сейчас, в 2023 году. Куда это приведет нас в 2026 году, с 2023 по 2026 год? Какие мы ребята? У нас есть прокачка и цены. О чем ты только не говоришь? О чем мы все это время говорим, ребята? Значит, начиная с 2026 года и вплоть до 2032 года мы сильно рухнем или упадем, верно? И в этот момент мы снова накачаем парней. Так что это так увлекательно, ребята. И это действительно странно, или просто возможно совпадение, что в 2026 году. Эти годы, начиная с 2022 года, с 2023 по 2032 год, равняются 3, 6 и 9. Каковы шансы у этих ребят? Не так ли? Я не знаю, дайте мне знать. Я тут подумал, что вот таково мое мнение об этом деле, ребята. Если мы пойдем дальше, то, кстати, к марту этого года получим подтверждение, не так ли? Или когда бы они не объявили результаты суммарного судебного разбирательства, ребята. Так что если дело не завершится здесь в самое ближайшее время или КСРП не получит ясности, мой окончательный вердикт будет заключаться в том, что КСРП получит ясность во время краха прямо здесь. Не так ли? Все проясняется прямо здесь, ребята, в то время как все остальное падает, возможно, КСРП получит зеленый свет, и все эти деньги потекут в КСРП. Сейчас, но если КСРП скоро внесет ясность, то игнорируйте это мнение, ребята, потому что с этого момента мы, возможно, пойдем вверх. Может быть. Давай просто подождем и посмотрим. От Джонни Дитона: я надеюсь, что судья Шорс уже был осведомлен о постановлении судьи Уайлса Суда США по делам о банкротстве Южного округа Нью-Йорка. Прямо в деле о банкротстве Voyager предлагает решение в дальнейшую поддержку его справедливой защиты. Или Ripple предлагает решение и дальнейшую поддержку его справедливой защите по уведомлению. Тогда, если судья Торрес в текущем рабочем проекте своего решения подвергнет критике подход SEC и непоследовательное поведение по отношению к цифровым активам, она может сослаться на постановление Voyager в качестве еще одного совместного доказательства своей критики. Я предсказал более года назад, что судья Торрес вынесет решение в пользу Брэда Гарлингхауса и Криса Ларсена. Я полагаю, судья Торрес также постановит, что ни одно разумное жюри присяжных не могло прийти к выводу, что два руководителя поступили опрометчиво, не зная, что КСРП является ценной бумагой, когда сама SEC этого не знала. Ух ты, правда? А что будут судить ребята из штата Торрес? Давай подождем и посмотрим. Поищи Рипла, чтобы он подал заявление о банкротстве судьи Voyager в поддержку своей справедливой защиты. Не так ли? Это было 15 марта. Приятно видеть, что судья подошел к решению проблемы, с которой сталкиваются криптопроекты. Послушай, это, кстати, заключительный твит. Я в курсе, что Voyager управлял и Binance. В настоящее время США работают в условиях регулирования, которое в лучшем случае можно охарактеризовать как крайне неопределенное. Существуют фирмы, которые работают в качестве брокеров или бирж криптовалют и делают это в течение нескольких лет, не подчиняясь четким и четко определенным нормативным требованиям. Сами регулирующие органы не могут этого сделать. Сами регулирующие органы, похоже, не могут прийти к согласию относительно того, могут ли криптовалюты или товары подпадать под регулирование к ФТК, не так ли? Или существуют ли ценные бумаги, на которые распространяется действие законов о ценных бумагах или нет? Или даже относительно того, какие критерии следует применять при принятии решения. Эта неопределенность сохраняется, несмотря на то, что криптовалютные биржи существуют уже несколько лет. Опять же, ребята, я имею в виду, что на данный момент Ripple определенно выигрывает у парней. Очевидно, посмотрите на всю поддержку Ripple здесь, ребята, не так ли? Я имею в виду, что все эти судьи знают, что комиссия по ценным бумагам и биржам даже не понимает, о чем они говорят. Не так ли? Они просто делают выводы по ходу дела, не так ли? Опять же, в этом месяце мы получим подтверждение от людей, потому что в ближайшее время здесь состоится так много других событий, важных и масштабных, к которым нужно подготовиться. Увидимся.